В этом выпуске мы отправимся в экскурс по лучшим винодельческим хозяйствам Юга Африки. Расскажем и покажем, как проходят винные дегустации. Также заедем в уникальное ранчо, где живут хищные кинозвезды. И на собственной шкуре узнаем, что будет, если погладить гепарда. С вас лайк за труды, подписка, чтобы не пропустить последующие выпуски. И вперед, навстречу приключениям! Все испытывали одновременно и страх, и любопытство. Но кошачьи повадки нам подсказали, что, скорее всего, контакт с животным будет безопасным, и все с удовольствием погладили эту милую кошечку. Ребята, я глажу рысь. А теперь идем ко львам. Здесь живут два брата. И они, кстати, голливудские звезды. Они снимались в фильме «Бист». А львов, конечно, уже так не погладишь. Да и вообще, они находятся за ограждением. И чтобы они не скандалили друг с другом, их развели по разным вольерам. Львы казались очень добрыми и ласковыми в тот момент, когда катались по травке. Но в какой-то момент один из них издал рык, и проверять его на миролюбивость точно не хотелось. Следующий экспириенс после львов – это гепарды. Если львы у нас остались за клеткой, то к гепардам мы зашли. Важно держаться всем вместе, группой, не ходить по одному. Гепарды здесь достаточно дружелюбные, но все же это звери. Семейство кошачьих. Один из гепардов сидел в своем вольере и жалобно мяукал. Типа, ну выпустите меня на волю. И их выпустили. Эти здоровенные кошки, оказавшись на воле, нам продемонстрировали всю свою грацию. Это незабываемо. Самый быстрый хищник свободно ходит рядом с тобой. Такого у нас еще не было. Дальше была вообще кульминация нашего визита. Гепард запрыгнул на вольер, а нам предложили его погладить и сделать памятные фото. Честно скажу, несмотря на то, что гепард излучал спокойствие и невозмутимость, гладить его было очень страхово и волнительно, потому что его когти, которые, как у кошек, не прятались между подушечками лап, как раз таки находились у тебя на виду. Все по очереди мы подходили и гладили гепарда, делая памятные фотографии и видосики. Погладить гепарда — это вообще даже не представлялось возможным. Гепарду это действо в какой-то момент показалось неинтересным, и он снова спрыгнул оттуда, прервав нашу фотосессию. Конечно, у нас были попытки продолжить, но в какой-то момент он начал рычать, и мы не стали настаивать на продолжении фотосессии. Дальше мы отправились еще к одной группе львов. Эти ребята не проявляли никакой активности, а лишь продолжали лежать. Судя по костям, лежащим на траве, у них был хороший обед, и поэтому они сытые и довольные лежали на солнышке и балдели. Ну а дальше нас ждал целый контактный зоопарк. Страусы, кошки, сурикаты, собаки. Каждый нашел себе занятие по вкусу. Ну чё, как вам тут в ЮАР живется? А? Нормально? Сейчас дам. Аттракцион невиданной смелости. Наобщавшись с животным миром, самое время поднять тему виноделия в ЮАР. На южных склонах солнечного Кейптауна, где океан встречается с горами, раздвигают свои зеленые шали виноградники, как будто с нежностью обнимая землю. Юг Африки – это не просто регион, это история, написанная на лозе, в которой каждая капля вина содержит все оттенки местных традиций, борьбы и вдохновения.
Здесь под ярким солнцем на плодородных террасах созревают разные сорта винограда, от смелых каберне савиньон до изысканных шардоне. Каждый винодельческий дом – это не просто производственный цех, а целый мир, наполненный страстью, мастерством и гармонией с природой. Местные виноделы, как настоящие художники, создают свои шедевры, черпая вдохновение из окружающих пейзажей. Яркие цветы фрезий, свежесть океанского бриза и величие горных хребтов формируют уникальный характер каждого бокала. Встречая гостей с бокалом, виноделы предлагают не только напиток, но и историю своей земли, щедро делятся своими знаниями и секретами, которые были переданы из поколения в поколение. Приглашаем вас в это волшебное путешествие по винодельням ЮАР, где за каждым глотком скрывается богатый мир культуры, природы и человеческого стремления к совершенству. Именно так изменился мой слог после бокала юарского шардоне. Мы приехали в район Стелленбош, винное хозяйство Верхелехен, в отношении которого можно применять превосходную степень сравнения по многим показателям. Самая богатая история, самая красивая территория, самая. И сейчас я вам это докажу. Уже по одной дегустационной зоне становится понятен уровень винодельни. Буквально осмотревшись, нас пригласили на экскурсию по хозяйству. Мы сели в другой автобус и поехали в производственный цех, где готовится вино. Нам вкратце рассказали о производственных циклах, технологии и всех премудростях виноделия. Но этой информацией я вас грузить не буду, так как уже об этом упоминал в предыдущей серии, когда были на дегустации в хозяйстве Бушар. Здесь все процессы похожи, вопрос лишь с масштабом. Это хозяйство явно больше, при том как по площади хозяйства, так и по наполнению оборудованием. Больше всего меня удивил винный погреб и его бочковый парк. Вот она, святая святых, это хранилище, бочковый парк, в котором как раз вино набирает свой вкус и, так сказать, вызревает. Вино в этих бочках зреет от 16 до 22 месяцев. А вообще в эти бочки оно попадает вот по этой трубе. К этой трубе из всех металлических сосудов вино подается, сюда одевается специальный шланг и в каждую бочку заливается. А емкость бочек 225 литров. Бочки сделаны из французского дуба, из американского дуба они не используют. Ну, в общем, количество здесь очень большое, сосчитать сложно. И вообще это винное хозяйство поражает своим размахом, своей монументальностью, ну и, конечно же, своей историей. Причем на этом этаже расположены бочки только с красным вином, а белое вино находится в другом помещении. В таком стальном резервуаре производится 30 тысяч литров вина, что потом разливается в 40 тысяч бутылок. И не мудрено, что у хозяйства имеется столько престижных наград. Мы поднимаемся на крышу этого помещения, и то, что мы увидели оттуда, нас очень сильно впечатлило.
удивительная смотровая площадка увенчивает это винное хранилище. Отсюда открывается просто невероятный вид на виноградники, на горы, на озеро. Отсюда также отлично видно Столовую гору и сам, собственно, Капский полуостров. На другую сторону мы видим горы, за которыми идет дорога вглубь африканского континента. Да, тут даже здорово просто стоять и смотреть на окружающие пейзажи. Куда ни глянь, везде красота. Наш гид по хозяйству рассказал нам, что данная винодельня, благодаря своему высокому престижу и высокому статусу своих владельцев, является местом, куда приезжают очень высокопоставленные гости. Мы смогли оценить красоты этой виллы, этой винной фермы. Нам рассказали, какие сильнейшие мужи этой планеты приезжают сюда, чтобы здесь побыть, попить вина, поиграть в гольф и пообщаться, ну и так между делом порешать судьбу этого мира. Ошеломляющие пейзажи, где встречаются виноградники и горные хребты, стали местом для проведения различных мероприятий, включая свадьбы, культурные фестивали и частные вечеринки. Каждое событие на Верхелехен пронизано духом единства между людьми, символизируя, что даже в наши дни вина могут объединять сердца. Сегодня винодельня продолжает свою традицию, производя как классические, так и экспериментальные вина. Посетители могут наслаждаться индивидуальными экскурсиями и дегустациями, получая возможность узнать о ремесле виноделия и его глубокой связи с историей ЮАР. Верхелехен – это не просто место, это живая история, в которой каждое вино рассказывает о своих корнях и о том, как земля и люди создавали нечто поистине удивительное. Следующим этапом нашего визита была, собственно, сама дегустация. Мы расположились на открытой веранде с потрясающим видом на сад и по праву оценили одно из лучших вин данной винодельни, в основе которого лежал купаж из Каберне Савиньон и Мерло. После мы отправляемся на прогулку по историческому саду этого поместья, где каждое здание, да что там здание, каждое растение имеет свою интересную историю. Как я уже сказал, винодельня Верхелехен расположена в регионе Стелленбош, который славится своими великолепными пейзажами и качественными винами. Ее история начинается в 1700-х годах, когда эти земли впервые были освоены европейскими колонистами. Основатель винодельни Вильям Адриан, сын Саймона Вандерстелла, сменивший на посту губернатора Капской провинции своего отца, был привлечен красотой местных холмов и плодородными почвами, которые с первого взгляда обещали великое будущее. С тех пор Верхелехен пережила множество ярких страниц своей истории. Вот, например, эти деревья. Вильям Вандерстелл, который был третьим губернатором Капского полуострова, привез и высадил их из Китая. И именно из древесины этих деревьев и делается знаменитое камфорное масло. А еще я узнал такой факт, что в северном полушарии, то бишь на их родине в Китае, они растут гораздо медленнее. То есть вот такой толщины деревья, если бы росли в Китае, то им было бы около 1000 лет. А здесь возраст этих деревьев около 300 лет. На самом деле позади меня находится жилая зона. Здесь живут одни из владельцев этого поместья. Представьте, поместье, которому более 300 лет. Все сохранилось в первозданном виде. Здесь живут эти богатейшие люди, наслаждаются видом вот на эти комфортные деревья, попивают вкуснейшее винцо и вообще наслаждаются жизнью, потому что, скорее всего, у них настолько все хорошо, вообще просто капец. В XVIII веке на винодельне стали производить первые вина, которые быстро завоевали популярность среди местных аристократов и купцов. Позже, в XIX веке, на смену первопроходцам пришли новые владельцы, которые внесли инновационные методы виноделия, улучшив качество продукции и расширив виноградники. Это что касается вина, а садом здесь занимались не меньше. На протяжении многих лет Верхелехен привлекала гостей со всего мира. Винодельня стала излюбленным местом для знаменитостей, художников и политиков. Здесь проводили время такие известные личности, как Нельсон Мандела и другие видные деятели политики и культуры. Они отмечали не только великолепные вина, но и атмосферу тепла и гостеприимства, царящую на этой земле.
Вот, например, целая роща из камели. Я впервые видел такую красоту. И говорят, что этот год еще не очень удачный для них, и обычно цветов еще больше. Такое ощущение, что это хозяйство бесконечное. И мы вот по такому антуражному мостику переходим речку и вновь идем через природную камелевую арку, куда-то дальше. Казалось, что мы пришли в никуда. Но это только на первый взгляд. Проходя сквозь молодые побеги, мы входим к настоящему чудо-дереву. Желтое дерево размножается вот такими плодами. Вот. А еще очень интересный факт, что оно, по сути, построило вокруг себя изгородь из молодых побегов и осталось вдалеке от взора, то есть спряталось в своих же побегах. Вообще это дерево очень похоже на какого-то спрута, которое разбросало свои щупальца по кругу. Вот смотрите, выхожу из этого оазиса, и дерево по сути не видно. На обратном пути мы поглощали своими глазами эти великолепные садовые пейзажи и понимали, что во все времена хозяева уделяли огромное внимание саду. У меня возникло двоякое чувство. Первое, что мне совершенно не хочется отсюда уезжать, а во-вторых, мне захотелось в Великобританию. Я представляю, как выглядят все вот эти старинные имения в различных английских графствах. Это просто такой стиль, такая архитектура, такая веками пропитанная история. Это очень круто. Хотелось бы еще добавить, что не только одним вином и садом славится это хозяйство. У Верхелехен богатая история животноводчества, о чем, собственно, напоминает вот эта вывеска. Честно скажу, что это самое крутое хозяйство, что нам пришлось посетить. А мы отправляемся дальше, ведь не только Стелленбош славится своими винами. Франшук – следующий винный регион, который мы посетим в рамках нашего винного путешествия. Первая винодельня, которую мы посещаем в этом действительно винном регионе, называется Хаутэ-Кабрие. Она достаточно молодая, но здесь раньше как раз и образовывались самые первые французские винодельни этого района. Наверное, у всех ассоциируется Франция это с шампанским, и именно здесь мы будем пробовать игристое вино. Вообще, если произносить название на французский манер, то звучать оно будет вот так – от Кабрие. Но наши гиды произносили именно как Хаут Кабрие, поэтому и мы также называли это хозяйство. А винодельня чуть позднее, потому что прямо на входе нас встретила прекрасная сотрудница, в руках которой была бутылка игристого и сабля. Значит, будет сабраж. Если кто-то не знаком с этим словом, рассказываю. Это очень эффектный, но далеко не самый безопасный способ открыть бутылку игристого вина с помощью ножа или сабли. Шампанское названо в честь одного из первых французских гугенотов Пьер Жардан. Утро начать с такого прекрасного шампанского – это здорово.
Испив этого божественного напитка, отправляемся на экскурсию в погреба, где все происходит по одной и той же схеме. Нам рассказывают, как производится вино, как хранится и так далее. Расскажу про историю самого хозяйства и виноделия во Франшуке. Винодельня от Кабрие была основана в долине Франшук в 1694 году французским гугенотом Пьером Журданом. Гугеноты – это французские протестанты 16-17 веков, преследовавшиеся католической церковью и правительством. Именем основателя хозяйства владелец от Кабрие Ахим фон Арним назвал верхнюю линейку выдающихся игристых вин, сделанных по методу Кап Классик. Семья фон Арним немецкого происхождения славится своим новаторским духом и инновационным подходом к виноделию. Глава семьи Ахим фон Арним был одним из первых создателей Кап Классик в Южной Африке и первым задумал создать тихое вино из традиционных сортов шампанского. В портфолио винодельни входят еще две линейки вин. От Кабрие, в которой представлены вина из культовых сортов Шардоне и Пино Нуар, и от Коллекшн – коллекция вин, максимально выражающих терруар. Терруар Франшука, окруженный с трех сторон горами с разными почвами и склонами, уникален. Долина Франшук залита солнечным светом поздним утром и длинным вечером. Особенность этого винодельческого района Франшук заключается в том, что здесь очень холодно зимой, особенно по ночам, и очень жарко летом. Поэтому вкус винограда здесь особенный, и он очень хорошо подходит для создания игристых вин. Количество осадков здесь выше среднего и температура ниже, чем в соседних регионах, что формирует минеральность вкуса. Часть виноградников расположена на песчаных и аллювиальных почвах, а часть укоренены в песчанике Столовой горы на разных стадиях выветривания. Поэтому хозяйство от Кабрие нашло много сходства с Бургундией и остановило выбор для специализации на сортах Шардоне и Пино Нуар. От Кабрие владеет 30 гектарами виноградников, расположенных на восточных и западных склонах в долине Франшук. Если честно, даже не предполагал, что мне настолько понравится ЮАР. Вот именно здесь, во Франшуке, да что говорить, да практически везде. Здесь потрясающие виды, кому-то это напоминает Канарские острова, кому-то Испанию, кому-то Италию. В общем, здесь очень красиво, пейзажно, живописно. Вот даже примером тому вот это озерко. А все в совокупности с красивыми ландшафтами, с потрясающей архитектурой, отсутствием какой-то бедности и нищеты. Нужен темп здесь такой, как говорится, медленный. Следующее винное хозяйство находится все в той же долине Франшук. Компания Rupert Wines, основанная на ферме Лер Маринс, сегодня объединяет 6 уникальных винных брендов, производимых на лучших участках Западного Кейпа. Это вновь исторические постройки, прекрасные сады и история человека, создавшего свою империю. Несколько интересных фактов об этой вилле. Вилла принадлежит миллионеру, который уже отошел в мир иной, Энтони Руперт. Он входил в список Forbes людей самых богатых в Южной Африке. Также Энтони Руперту принадлежит фабрика по производству сигарет Ротманс. Сейчас этой виллой управляет его внук. Я не буду углубляться в подробности этой дегустации, могу лишь сказать, что все вина, которыми нас угощали, были превосходными. Максимальный интерес для нас был в том, что мы смогли прикоснуться к жизни великого бизнесмена. Такие хозяйства почти для всех их владельцев носят в основном имиджевый характер. Это места, где они наслаждались жизнью, встречали гостей, ели вкусную еду и пили шикарное вино, которое производили на своих винных хозяйствах. И мы в данный момент, словно дорогие гости Энтони Руперта, сидим за большим столом и оцениваем эти замечательные вина. Посещая винодельни, я кое-что понял. Дело в том, что по сути это является возможностью проникнуть в пространство этих великих людей, миллионеров, миллиардеров,
Как выяснилось, вот эти все поместья, по сути, для них являются, ну, такими вип-дачами. И они не сколько им приносят большое количество денег, сколько это вопрос престижа. То есть показать своим друзьям, коллегам, приехать сюда как на какую-то заимку, покайфовать от видов, попить собственного вина. То есть это такой вопрос и престижа в том числе. Поэтому побыть на их территории, посидеть, поглазеть на вот эти прекрасные ландшафты, это, конечно, дорогого стоит. И, конечно, появляются новые цели и мысли, к чему стремиться. А мы вновь возвращаемся в регион Стелленбош. И следующее винное хозяйство, которое посещаем, входит в десятку лучших на Капском полуострове. Все, из чего состоит хозяйство, все связано с красотой и наслаждением. Во-первых, виды, которые открываются с террасы. Во-вторых, замечательные рестораны с изысканной кухней с африканскими нотками. В-третьих, спа, в котором можно получить комплексное удовольствие от релаксации и ухода за телом. Ну и в-четвертых, да вы сейчас сами все поймете. У винодельни, которую мы сейчас посещаем, есть очень интересная история. Дело в том, что вы здесь можете увидеть аббревиатуру «Граф». «Граф» – это очень мощный, модный, ювелирный дом, который специализируется на торговле бриллиантами высокого качества, больших размеров. Ну и вообще, это такая бриллиантовая премиалочка. И именно Лоренс Граф стал основателем этого винного хозяйства. Да, это винное хозяйство создано известным алмазным магнатом и коллекционером Лоренсом Графом, кавалером Ордена Британской империи. Здесь можно погрузиться и в искусство в разных его проявлениях, и в ювелирную тематику. На дегустацию в это винное хозяйство записаться невозможно. Дело в том, что у них нет пре-брони, и сюда можно попасть, только пройдя лист ожидания. Но учитывая то, что сейчас не сезон и идет дождь, время ожидания составляет всего лишь около 20 минут. А представьте, что здесь творится в высокий сезон. Нам повезло, и буквально через 20 минут мы сможем оценить вина этого хозяйства. А пока можно походить, поглазеть и на картины, и на скульптуры, и на украшения, и, конечно же, на бочковый парк хозяйства. Дегустационная комната очень стильная и уютная. Гости здесь сидят в непринужденной обстановке, и какого-то единого сценария для всех тут нет. Смотрите, какие замечательные тарелочки можно взять в виде аккомпанемента к дегустации. Сырок, колбасочка, различные фрукты, овощи, намазочка, инжировое варенье, горчичка. Тарелочка, несмотря на то, что очень красивая, но, на мой взгляд, для этого места она слабоватая в плане креатива, в плане своего наполнения, потому что, помните, те винодельни, которые мы посещали, одни из первых, как там вообще был просто гастросет. Ну и в погребочке тоже мы сидели, тарелка была гораздо шире, но, тем не менее, это тоже все презентабельно, все вкусно, все интересно. Пробуем. Мы пробуем разные сорта белого вина, а потом красного. Это бленд из 4 красных сортов винограда. Основное здесь Каберне Савиньон. И что интересно, что именно в этом году вот этот бленд занял первое место среди виноделин Южной Африки. Конечно, хотелось посидеть на свежем воздухе с видом на виноградники и Столовую гору, но сейчас африканская зима, и дождь был практически каждый день. Как видите, все винные хозяйства абсолютно разные, и все имеют свою историю и свои особенности. Однозначно могу сказать, что главное тут не спешить. Лучше всего посещать одну винодельню в день, чтобы спокойно погулять, посидеть, неспешно попить вина, пообедать или поужинать, сходить в спа-центр или насладиться размещением в номерах, если таковые имеются. В общем, торопыжничество здесь ни к чему. Насладитесь моментом, ведь вы этого заслужили. Но эта история точно не про нас, и мы отправляемся на следующее винное хозяйство, которое также расположено в Стелленбоше. В этот раз это снова не похожее на другие винодельня под названием Такара.
Если вы любите хорошую еду, отличное вино и непревзойденные виды, освободите свой график и сбегите на день в Такару. Расположенные на верхних склонах горы Симонсберг, наши виноградники и оливковые рощи выходят на два самых впечатляющих зрелища матери природы – залив Фолс-Бэй и Столовую гору. Благодаря нашему уникальному местоположению, климату, географии и почвам все это позволяет производить идеальный виноград. Затем этот виноград собирается вручную и аккуратно транспортируется в наш современный погреб, где наши исключительно опытные виноделы превращают фрукты в отмеченные наградами вина Каберне Савиньон и Савиньон Блан. Так написано на их странице в интернете. Виды мы оценить смогли лишь из помещения и сквозь проливной дождь. Но дегустационная зона, безусловно, произвела на нас впечатление, как и само вино. Стильно, модно, молодежно. Такара фокусируется на двух величайших сортах винограда в мире – Каберне Савиньон и Савиньон Блан. Винодельня Такара известна не только своими крутыми винами, но еще то, что здесь производится отличный бренди. Его-то в первую очередь нам и интересно попробовать, потому что от такого большого количества вин уже все в голове смешалось. Люди, кони, кисло, сладко, вкусно, терпко. Бренди! Какой запах! Вот этот напиток вообще сегодня по мне. Да, с бренди тут связана очень важная страница мировой истории. По договору Крайфиш между Францией и Южноафриканской Республикой заключено соглашение, по которому вот это бренди, которое очень похоже на коньяк, не может называться коньяком здесь, в ЮАР, а игристые вина не могут называться шампанским, хотя по своему составу они очень похожи. И поэтому в моем бокале вот этот золотой напиток – это бренди, а вино с пузырьками здесь игристое. Такара известна также своей гастрономией, и ресторан, шеф-поваром которого является Кэролис Кудзея, в 2020 году вошел в 50 лучших ресторанов мира. Поэтому всем, кто поедет сюда на дегустацию, рекомендую не игнорировать эту информацию и пообедать здесь. На этом о юарских винах почти все. Скажу вам, что до этой поездки я предпочитал покупать итальянские вина, так как с ними был знаком лучше всего. И никогда не обращал внимания на вина нового света, и на юарские в том числе. Теперь это в прошлом. Совокупность вкусовых качеств и цены за бутылку теперь переместили в моем личном рейтинге вина ЮАР на первое место. А теперь еще немного красоты. Сам по себе город Франшук очень милый, чистый, какой-то очень уютный, в своем особом и неповторимом стиле. Мы разместились в одном из его бутик-отелей, и вот что он из себя представляет. Попадая в фойе, у тебя автоматически приоткрываются глаза от удивления и натягивается улыбка. Словно ребенок, попавший на страницы красивой сказки, ты начинаешь знакомиться с новым пространством. Каждый предмет здесь не случайен и несет мощнейший посыл о культуре, народе и о местности. Обожаю бутик-отели за их такую вот красоту, камерность, авторство. Ну, в общем, очень круто. Отель кайфовый настолько, что прям вот душа аж прям затрепетала, попав в этот отель. Но в двух словах, что тут есть? Есть здесь все. Здесь самое главное интерьер. Очень круто. Шкафчик, пожалуйста, все как обычно, сейфики. Есть вот такие очень приятные халатики. Место, где можно позаниматься работой, либо привести себя девушкам в порядок, прикроватной тумбочки, сделано очень красиво, водичка, двухспальная кровать, чайный столик. Так, ну давайте посмотрим, что из себя представляет одна из очень важных комнат в любом отеле. Это ванна. О, ребята, смотрите, здесь такая ванна в ретро-стиле. Очень прикольный мой додырчик. Туалет тоже в ретро-стиле. Видите, вот с таким смывным бачком и ручкой. Все это выглядит очень стильно.
Вот, комфортная температура находится, потому что в предыдущем месте было прохладно. Ну, в общем, очень здорово. Давайте теперь посмотрим, какой номер у детей. Добро пожаловать на рум-тур в наш номер. Номер выполнен уже совершенно по-другому. Смотрите, у них другие тона, другая кровать, другой уголок. Халатики уже другого цвета. Так, что здесь у нас? Также чайный наборчик. И ключи тоже очень круто сделаны. Как настоящий золотой ключик почти что. Номера в отеле были каждый со своей изюминкой. Где-то балкон с видом на Родок, где-то окно с видом на сад или терраса. Ну что ж, наше пребывание во Франшуке и, в принципе, в районе Капского полуострова заканчивается. Теперь хочу подвести некие итоги. Все это время с нами была замечательная гид Галина, которая нам показала ЮАР, показала Капский полуостров, дала кучу важной информации. Галин, ну и, собственно, осталось пару вопросов. Когда вы все же рекомендуете приезжать сюда? Какие самые топовые месяцы? Ребята, основные топовые месяцы, это у нас, которые я бы рекомендовала, это у нас октябрь, ноябрь и февраль, конец февраля, март, апрель. Это прекрасная погода, разные сезоны, так как и цветение цветов, также и киты, октябрь, ноябрь, и уже февраль, конец февраля, март, апрель, это не так жарко. И все стоит в зелени, виноградники цветут, можно пройтись спокойно по улицам, потому что солнце заходит гораздо позже. То есть и вся красота Кейптауна, Столовой горы и окружающих регионов, она как раз именно в эти месяцы дает полную информацию. Галина, ну и мне было очень приятно, что вы тоже байкер, харлевод, почетный участник всей этой харлеевской движухи здесь на полуострове. Для всех байкеров, что вы порекомендуете? Сереж, ну я могу порекомендовать и внедорожники, байки, мотоциклы, и также аристократы Харли Дэвидсон. Потому что дороги разные, и нужно выбирать то, что вам по душе. Либо по перевалам на Харли Дэвидсон, но в грязь не лезем, либо по тем же перевалам по всей стране, но еще по горным дорогам, таким конкретным, не обустроенным. Ну, вообще я слышал, что ЮАР славится своими внедорожными маршрутами и не просто так сюда катает. И Рус Мототревел, и много других операторов. В общем, да, и юарские, скажем так, мотоциклисты, да и, скажем так, юарские мотоциклисты, которые катаются на гусях, на BMW GS 1250, они считаются одними из таких очень серьезных парней. Да, действительно, это так, потому что дороги в ЮАР в каких-то провинциях вообще разбиты, но красивые места. Вот. И также даже в Капской провинции у нас много есть дорог, которые, к сожалению, только пройдут внедорожники. И это тоже одна из изюминок. На Харли Дэвидсон вы такие дороги и маршруты вообще не пройдете. Поэтому тут все зависит от самого байкера, что ему хочется посмотреть, и какой, еще нужно, конечно, иметь в виду, какой опыт и скилл у него есть. Да, абсолютно. На этом мы заканчиваем свое пребывание на Капском полуострове, и в следующей серии мы отправимся на сафари в национальный парк Пинда, в котором увидим слонов, носорогов, буйволов, много различных антилоп и даже львов. Но вишенкой на торте станет встреча с гепардами в дикой природе. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк за труды, и если есть вопросы, задайте их в комментарии. Я прощаюсь с вами и до новых африканских встреч.